Суд в Нью-Йорке оштрафовал Ильяса Храпунова на 221 тысячу долларов за неоднократные нарушения судебных приказов, уничтожение улик и дачу ложных показаний. Выплатить штраф он должен в течение 30 дней. Это уже второй раз, когда суд налагает денежные санкции на Храпунова. За подобные нарушения его соответчика Мухтара Аблязова ранее также штрафовали на 140 тысяч долларов. Судебный процесс по иску БТА банка и Акимата Алматы продолжается более 6 лет. Мухтар Аблязов и его сообщники обвиняются в отмывании денег в США, похищенных из БТА банка, которые они получили, выдавая фиктивные кредиты. За эти действия Аблязов уже был осужден и приговорен в Казахстане. В ходе судебного разбирательства истцы собрали весомые доказательства преступления, а также показания многочисленных свидетелей. Мировая судья Кэтрин Паркер похвалила команду юристов, представлявших БТА банк и город Алматы, назвав их подготовленными и квалифицированными адвокатами. Основной судебный процесс запланирован на осень 2022 года в Нью-Йорке перед американским судом присяжных.